Сколько не ремонтирую машины с этим двигателем, всегда удивляюсь одного момента. Вот видите фишечку? Вот она такая на этом цилиндре, а на всех остальных цилиндрах другие. Ну, то есть на 3 цилиндрах одинаковые, а на одном цилиндре совсем другая. И так на всех таких двигателях. Неважно, на какой машине будет, на марке машины будет стоять этот мотор, всегда будет фишечка на этом цилиндре другая. Если кто знает, почему так, напишите в комментариях. Фишка не заменена, это по заводу так.